Обычный город, обычный дом, обычная семья, обычная Ева, обычный Макс, обычное окно и необычное... Макс, привет. Ты еще не спишь? Привет, не сплю. Учу стихотворение по литературе. Это хорошо. Что-то стукнуло в мое окно. Что-то? Да. Наверное, тебе показалось. Я не знаю, но я уже боюсь. Какая же ты все-таки трусиха. Эй, у меня просто инстинкт самосохранения хорошо развит. Ладно, ладно, просто не накручивай себя. Хорошо. Через 3 часа. Макс, что-то снова стукнуло в мое окно. Опять? Может, это белки какие-нибудь? Нет, они издают не такие звуки. Может, деревья? Может, но мне страшно. Я дома одна. Вдруг это паук с ножом? Не бойся, ты всегда можешь написать мне, и я тебя поддержу в любом случае. Спасибо. Пока не за что. Я попробую посмотреть в интернете, что это может стучать. Еще раз спасибо. Через 2 часа. Опять? Я не знаю, что делать. Меня это пугает. Для начала успокойся, не паникуй. Мало ли, что это может быть. Но он повторяется несколько раз. Может, это звук не из окна? Вроде от окна. Звук похожий на стекло или что-то звонкое. У тебя же во дворе растут кусты роз. Да. Может, это с ними что-то происходит, и они хрустят? Нет, вроде. Не должны. Тогда забей. Я не силен в этом. И что мне делать? Может, попробуешь уснуть? Поспишь, а потом, может, перестанет стучать. Хорошо. Через час я его снова разбудил тот же стук. Вы издеваетесь? Макс, меня этот стук уже достал. Ева, ты пишешь мне в 3 часа ночи. Что тебе нужно? Увидел твои сообщения. Понял. Хорошо, а то я уже обижаться хотела. Не дуйся. Не буду. Так вот, снова этот стук. И он меня разбудил. Он становится все громче и громче. А еще чаще и чаще. Ты точно уверена, что это стук в окно? Я же говорю, вроде от окна. Ладно. У тебя есть идеи помимо паука с ножом? Маньяк-убийца. И кроме маньяка-убийцы? Может, на первом этаже мыши что-то грызут? Надоели, честное слово. Но так громко. Единственный способ проверить — это спуститься вниз и проверить. Я боюсь одна выходить из комнаты. Во-первых, ты не одна. Я тоже тут, и чуть что я в сети. Пиши сразу. Во-вторых, ты сильная и храбрая, и никакие мыши тебе не помешают. Мотиватор, блин. Ладно, сейчас схожу, только найду, чем обороняться. Нашла. Удачи. Пиши все, что видишь. Хорошо. Ева пошла вниз, освещая путь фонариком. Пока я ничего не вижу. В зале стук слышится из кухни. Ева пошла на кухню. Макс, на кухне никого нет, даже мышей. Ты еще слышишь этот звук? Да, он очень близко, но явно не на кухне. А откуда еще он может идти? Не знаю, на первом этаже больше комнат нет. Хотя... Я сейчас заметила, что на кухне есть небольшая щель, и, судя по всему, она выходит насквозь в мою комнату. Ты уверена? Ты думаешь, я свою комнату не узнаю? Господи! Макс! Снова этот стук. И он идет прямо из моей комнаты. Что? И я только что видела какую-то тень в моей комнате. Она подошла к зеркалу. Тень исчезла. Что? Тень исчезла. Что? Чья это тень? А откуда она там? Не знаю. Может, позвонишь родителям? И что они смогут сделать? Сюда ехать будет слишком долго. Может, ко мне приедешь? Мне как минимум собираться. А вдруг это просто что-то упало? Ладно. Я хочу посмотреть, что это было. Ты серьезно? То есть ты увидела странную тень, которая потом исчезла, и сейчас хочешь посмотреть, что это было? Да, звучит странно, но я хочу убедиться, что мне ничего не угрожает. Только очень осторожно. Если ты увидишь хоть малейшую опасность, сразу прячься. И все мне пиши. Хорошо.
Так, я поднимаюсь наверх. На лестнице никого нет. В коридоре тоже. Дверь в мою комнату закрыта, хотя я ее не закрывала. Может, лучше не надо ничего проверять? Я уже тут и хочу это закончить. То трусиха, то викинг. Да какой викинг? Ты просто не видишь, как мне страшно. Мне быстро открыть дверь? Или лучше медленно? Лучше приоткрой и посмотри, что там. Умно. Я приоткрыла. В комнате никого нет. Хотя... почему-то окно открыто. А оно было закрыто? Да. Оно само могло открыться? Нет, оно было закрыто на замок. Ева подошла к окну. Я возле окна. Ничего не сломано. Но самое странное, что замок закрыт. Это как? По замку окно должно быть закрыто, но оно открыто. Макс, я вижу кого-то в отражении. Какой-то силуэт. Ты видишь лицо? Нет, я вижу только фигуру. Можешь описать? Высокая, выше моего папы. Вроде есть длинные волосы, но я не уверена. Длинные ноги и руки. А еще конечности как-то странно выгнуты. Я почему-то уверена, что это именно она. Она тебя видит? Нет, она смотрит на мою статуэтку балерины. Ты еще возле окна? Да, я стараюсь не шевелиться. Тебе есть где спрятаться? Нет, Макс. Она отвернулась от статуэтки и вошла в зеркало. Что? Она меня не заметила. Вали оттуда. И куда мне? Ко мне. Ладно, сейчас попробую как можно быстрее собраться. Может, к черту эти собирания? Нет, я быстро. 10 минут мне дай. Ты смотри, чтобы за эти 10 минут эта штука тебя не убила. Я быстро и тихо. Ладно. Макс, я знаю, что издавала тот звук. Что? Это тень. Она хочет выбраться из зеркала и стучит по нему. А почему тогда звук звонкий, а не глухой? Я не знаю. Она снова вышла из зеркала. Я ее не вижу. Как ты в прошлый раз ее увидела? Я смотрела через окно. Но у меня рядом нет окон. Я боюсь пошевелиться. А как ты заметила, что она стучит в зеркало? Я увидела, как она стучит в зеркале краем глаза. Попробуй ее найти через камеру на телефоне или через еще одно зеркало. Хорошо. Я взяла зеркало. Макс, она прямо за мной. Она смотрит на меня. Беги оттуда. Я не могу пошевелиться. Как? Я не знаю. Я пытаюсь пошевелиться, но не могу. Она приближается. Ева! Макс, она стоит прямо за мной. Она взяла меня за плечи. Ева, вали оттуда! Ева была в сети минуту назад. Ева, ответь! Я вызываю полицию. Ева, ты здесь? Ева не появлялась в сети.